Ребята, всем привет! И вы на канале Светлана Михедова. Сегодня мы с вами будем смотреть всякие штучки на Вайлдберрисе и всякое прочее. Но на этом канале будут и влоги, и рисовашки, рисование по клеточкам. На этом канале все будет, так что подписывайтесь на меня и ставьте лайки. Перед началом ролика хотела вам посоветовать один канал. Вот этот канал Арина Малфой. Тут 56 подписчиков. Снимает она прикольный контент про Гарри Поттера и Току Боку. Так что обязательно подписывайтесь. Арина Малфой. Этой девочке очень нужны подписчики. Ты со шрамом. Учишься балету, Поттер? О, да. Не знал, что ты умеешь. Чем ты так недоволен? Я не собираюсь говорить о... Как ты смеешь, идиот? Говорят, ты И вот прикольное видео. Научиться бы не париться по пустякам и не болеть с утра по понедельникам. И от того, что не нравишься, не мучиться. И быть уверен. Ну что, а мы начинаем. Так, нам понадобится канцелярия Зака. Кто не знает, на Вайлдберрисе и везде вроде проходит Белая пятница. И... уже нету Белой пятницы. Жалко. И я хотела посмотреть что-то к школе на лето. А, нет, еще вот проходит Белая пятница. Вот, всякие... Тут канцелярия, сумки. Давайте мне посмотрим в школу на 5 класс рюкзак. Вообще мне тут нравятся всякие рюкзаки. Вот. Мне надо шопер в школу и рюкзак. Рюкзак вот, покажи, вот он прикольный. То есть такой. Есть вот такой. С авокадо вроде бы. Такой. Да, хотелось бы 2 шопера, конечно. Ну, не от Зака. Вот. Может, даже 3. Но чтобы один лежал. А, не надо лежать. Ой. Вот такой прикольный. Он уже 2 стоит. Вместительный. Мне нравится. Для 5 класса самое то. Для 5 класса. Ланчбоксы здесь есть. Вот, всякие. Мне нравится вот такой еще. Ланчбокс, посмотрите, он такой эстетичный. Ну и черный красивый, конечно. Тут есть ложечки, вилочки. Такой. Вот, обложка на паспорт, но мне еще не 14 лет. Вот, видите, хочу внимания, кринж. Вот такой, но заказывать мы на этом видео не будем. Ё-моё, сумка. Я думала, это не сумка. Все, это моя любовь. Моя любовь живет на 5 этаже. Почти где луна, почти где луна. Теперь посмотрим просто книги. Книги. 5 класс. Сразу Хрестоматия. Не советую покупать Хрестоматии. Да, тут такое. История. Моя любовь живет на 5 этаже. Математика. Ну, короче. Давайте посмотрим Б.
Вот. Это 1700. Это я, может, захожу на день рождения, закажу. Тут смотрите, что есть. Тут 9 кулонов. Эластичная нить, более 2000 бусин. Прикольно. 915 рублей. Ну, тут есть прикольно. Шпицы, ножницы. Вот это мне нравится. Тут разные есть бисеры. Вот так вот. Давайте теперь посмотрим. Вот, ну тут ну я просто вам показываю. Мне косметика не нужна. Так что вот так вот, ребятки. Подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. Всех люблю. Всем пока.